сегодня как-то грустно на душе, и целый мир как будто отвернулся. Тошнит от лицемерия уже. Мне в душу кто-то влез и не разулся. На мусоре осколков набросал, мечты разбил и растоптал желания. Другой жалел и мысли собирал, а третий перебил других старания. И так ходили люди в душу мне, рассказывали тайны и секреты, кто о долгах шептал, кто о весне, а кто-то о любви, пришедшей летом. Я слушала, вникала, и потом слезами обливалась почему-то. Я так переживала обо всем и обо всех, кто в душу лез обутный. Разрезала, как яблочный пирог, сердечко, и прохожих угощала. Давился кто-то, кто-то есть не мог, а в ком-то просто совесть заиграла, заиграла. Взлетаю я с израненной душой, парю невысоко, но над землей. Есть целый мир души, пусть небольшой, но я для всех ту дверцу приоткрою. Пускай дальше будут мне кромсать измученное сердце. Не стесняясь, я буду людям душу открывать и буду верить им, не сомневаясь.